Як пише британський журнал The Economist, багато українських високопосадовців сподівалися на перемогу Трампа, зіткнувшись із вибором між продовженням мінімальної підтримки або президентом Джокером, який розірве правила, вони були готові ризикнути. Повідомляє видання. Я бачу дві дві обі з яких не настраюють на оптимізм. Первое, это что те предложения, которые могут исходить в отношении России от Трампа, какие-то компромиссные варианты, сделки так называемые, которые он любит, угу. для России будут резко и категорически неприемлемы. Это один вариант. С чего? То есть они могут быть приемлемы для какой-то части вот, правой элиты американской, но при этом для России неприемлемы. То есть он озвучит эту сделку, Трамп, чтобы показать своим, смотрите, я могу, Совершенно а верно. там уже вы думаете, Совершенно что верно. А потом, Поле. если Россия не примет это предложение то у него будет формальный предлог для того, чтобы дальше продолжать либо поддерживать э, Украину дальше, либо европей... как-то с европейцами договориться о других формах поддержки Украины. При Байдене и при Хамале компромисс невозможен. Они это начинали, они очень много сказали. Да. Любой компромисс ⁇ это потеря собственного лица, поэтому был невозможен. С Трампом. Узкая такая компромисс чолочка вишенабуть Трампа з стороны сторони. Хто ми ли? Ну да, я имею в виду до понахожні якої так какамісного рішення устрающував всіх і заканчувающе воєнний дій, Тра... і справді російські пропагандисти геть щось вже не оптимісти. Тепер вони прямо говорять, що Трамп запропонує невигідну угоду для Росії і дасть Україні усі види озброєння. ще до января предложить нам некий план, ніякої з которая будет заведомо неприемлемыми условиями, и мы ее отвергнем, а дальше будет он разведет в свойственной ему манере руками и предоставит Украине какой-нибудь мощный пакет помощи и снимет те ограничения, которые соблюдал в некоторой степени Джозеф Байден. Но это лишь мои предположения, и я надеюсь, что именно это предположение не сбудется. Спасибо. Напоминаю, самая популярная версия прямо сейчас в США. Дональд Трамп предложит Путину перемирие, потребует вывести войска из Украины, если Путин откажется. А Путин откажется. Дональд Трамп немедленно разрешит Зеленскому бить вглубь России. Ну и новый виток эскалации. Мне кажется, эта солодка парочка впервые была у своих высловлениях. Вони прямо сказали, что Путин от будь каких запропонованных умов потому бо ему потрібна не заморозка войны, не четыре области, а вся Украина. Президент заявил, что если Украина не станет нейтральной, то говорить о добрососедских отношениях не приходится в принципе. По словам Путина, раньше Россия признавала границы Украины 91 года, но делала это исключительно из-за нейтрального статуса, который был прописан в главном законе страны, в Конституции. Что касается нынешнего желания Украины вступить в альянс, Путин сказал, мы так не договаривались, а значит, такого не будет. Президент снова заявил, что готов к переговорам, но без украинских хотелок на базе Стамбула и реалий войны. Перемирие на полчаса, перемирие на полгода, чтобы Киеву подвезли снаряды Росію, єстественно, При Притом Путін как би бы, дав понять Україні, що в состав Росії можуть вайти і нові регіони. Як пише за економіст, те, що Трамп здасть Україну, є малоймовірним. Не в останню чергу через думку всередині його власної республіканської партії. Він також не захоче бути причетним до поразки у війні. Та й першими словами Дональда Трампа після обрання стала заява про його намір припинити усі війни на планеті. А до того він говорив, що війна в Україні закінчиться протягом 24 годин після його перемоги на виборах. Але популізм і реальність часто не дружать між собою. А тому картина світу за 47-го президента США може мати дещо інший вигляд. Якщо Трамп хоче з нами розмовляти, то ми ж сразу говорили. Говорить надо о тех требованиях, которые выдала Россия, о безопасности, равной безопасности всех, от декабря 21 года. А внутри этой договоренности можно уже обсуждать. То есть ведь мы вынуждены были предпринять активные действия, как ответ на, напомню, недельный обстрел Донецка и Луганска. Мы это выполняем. То есть мы не будем торговаться о наших конституционных территориях. Но вопрос, например, будем ли мы брать Берлин? Можем обсудить с Трампом. Типа, хорошо, Берлин сегодня брать не будем. -"Суолстер Джорнал", со ссылкой на команду Трампа, сегодня опубликовала наброски того самого плана Дональда по завершению войны на Украине. Если коротко, то Трамп хочет вступить в коммуникацию с Москвой еще до своей инаугурации. Путину Трамп предложит закрепить за Москвой примерно 20% территории Украины и предложит заморозить войну по текущей линии фронта. Трамп якобы предлагает сделать демилитаризованную зону протяженностью 1200 километров по обе стороны фронта. Ну, то есть речь своего рода про кипрский, ну, или корейский сценарий. Кто будет контролировать эту территорию, пока непонятно, но один из советников Трампа якобы заявил, что миротворческие силы не будут включать в себя американские войска, потому что Путина это не устроит и не будут происходить от ООН. Кроме этого, Трамп обещает как минимум на 20 лет сделать Украину нейтральной страной. Прожекты, конечно, хороший, но Wall Street Journal сознательно умолчал о том, что вообще-то ДНР, ЛНР, Херсонская, Запорожская области закреплены уже в российской конституции, но ну и да. Повнових освобождення ніяких переговорах речі би по ідеї не може. Що стосується сценаріїв закінчення війни, опублікованих The Wall Street Journal, їх вже прокоментували у офісі президента. Справжні плани президентів навряд чи анонсуються у газетах, а російських вкидів там завжди багато, сказав радник Зеленського Дмитро Литвин. Та якою б складною не була ситуація, влада України не підписуватиме акт часткової капітуляції про зречення від п'ятої частини своїх територій, чи, наприклад, скорочення чисельності ЗСУ, як це мариться московитам? В політиці такі задачі трансформуються в затяжний багаторічний переговорний процес, де фінальні рішення доведеться підписувати ймовірно наступним поколінням. Но чтобы начать переговор с Россией, хотя бы он начал бы с того, чтобы вернул нашу дипломатическую собственность в США, чтобы была хотя бы та площадка дипломатическая, которую они сами очень дружно ликвидировали. После этого может быть и состояться переговор, но при этом боевые действия не окончатся. Суть в том, что конвенциальное оружие, которое они делали, ставку, оно не работает. Надо что-то сделать. Нужно занять некую паузу. И именно Трамп приходит с тем, не так давить, на нашу страну, как это делал Байден, поднимая постоянно градусы эскалации, а сделать некую передышку, но во время этой передышки навязать нам свои условия, чтобы мы пошли на поводу, подписали какие-нибудь там типа Минские соглашения или что-то там. По-любому. Чтобы мы подписались, они тут же начали нас обманывать. Но это не пройдет. Все, это закончилось. Закончилось раз и навсегда. Обманывает завжди только Россия. І довіряти кремлівському керманичу себе не поважати. Які б там зараз пропозиції не лунали, головне розуміти: відсутність безпекових запобіжників це загроза нової агресії і, можливо, вже не тільки проти України. Тож не піддавайтеся ворожій пропаганді, дотримуйтеся інформаційної гігієни та довіряйте лише перевіреним джерелам інформації.